сама с ним. Вот, совсем другое дело. Хлебушек есть. Ну, вот это, скажи, другое дело. И это тоже не есть. Короче, нифига он не худой, он зажрался. Ему лучше в помойном ведре полазить и что-то поискать чем-то. Да хорош ты его кормить, тут смотри-ка, блядь, какая цаца. Короче, поел, все, давай, кыш отсюда. Давай, давай на стол и сосиски сожри.